твои глаза таинственный бездонный океан. В них потонуть готов. Спасать меня не нужно. По воле собственной я угодил в ее капкан, сложил оружие и сдался в плен послушно. Крылом разрежет небо железный самолет. Уставший стюарт отчеканит заученные фразы. И небо от разреза вдруг дождем прольет, нас разделив на сотни километров в одночасье. И все вернется, к сожалению, на круги своя. Мы отгуляли нам с тобой положенное время. Тебя там ждут работа, дом, твоя семья. Мне же остается волочить разлуки бремя. Приятный летний зной сменяет хмурые дожди. Прогонит осень со двора, озявшая от непогоды лето. Прошу, Господь, ты от невзгод ее храни. До гробовой доски благодарить буду за это. Ты носишь ключ на стареньком брелке. Да без ключей брелков, как есть, хватает. А я топлю себя с тоской в сухом вине. Оно словно морфин воспоминания стирает. Что будет завтра, никто не может знать. Я не пророк, да от нее пророчество мне веет. Но я готов хоть сотню тысяч лет прождать, когда моя рука ее обнимет.